Болеть простудой можно по-разному. Например, быстро и легко, если знать как. Помогают ли добавки? Помогают. Например, добавки цинка напрямую способны убивать вирусы. А витамин D3 снижает риск простуды, если есть его дефицит, особенно у детей. Но одних добавок мало, нюансов гораздо больше. Как грамотно себя вести в сезон простуд? Каковы будут ваши первые меры, когда вы уже простыли? А если простыл ребенок? А если ему 6 месяцев? Антибиотики нужны? Эти вопросы и даже больше я раскрыл в руководстве по ОРВИ. Разверните пост, чтобы увидеть, как все классно получилось.